Ну, по классу видно что это одна из самых сильных команд собраны очень квалифицированные футболисты оставив их один в один они конечно же могут сделать и результат и ну, смотрится очень солидно команда Поэтому, и даже учитывая такой набор футболистов они очень грамотно тактически играли перекрывали все зоны, садились на свою половинку, лишали наших козырей быстрых атак. Поэтому ну, мы, в принципе, тоже ожидали примерно такую же игру. Очень важно было не пропустить со стандартов. Конечно же, донкович очень много сегодня нас выручил. Вот такой гол пропустить опять. девятый гол уже пропускаем, такой аномальный. Сразу с углового получили. То есть, ну, значит, если бы не этот залетел, может быть, другой бы залетел. Тут, конечно, судьбу нельзя, так скажем, баловать. Ну, а то, что с нашей стороны, ну, с такой командой, как Ильичевец, у нас было 3-4 голевых момента, это достаточно много. Просто нужно их тоже реализовывать. То есть у Черня только было два момента. Конечно же, если бы он головой поудачнее сыграл, э, счет мог быть даже победным. Поэтому... Ну, я благодарен ребятам, что они, честно говоря, сейчас идет такой календарь, когда на пятый день игры, и все-таки уже чувствуется эта усталость, немножко накопилась. Вот перед кубковой игрой у нас будет немножко побольше пауза, 8 дней. Я думаю, мы уже восстановимся полностью. Радует то, что лазарет наш пустеет, уже практически все ребята начали тренироваться. Поэтому будем надеяться, что Будет еще лучше. Пожалуйста, вопрос. Если есть. Ну, зачем тогда выходить на футбольное поле? Мы вообще всегда хотим победить. Но как в конце получится результат? Значит, он, он всегда такой заслуженный. Поэтому если сегодня ничья, значит она заслужена. То есть постараемся с Черноморцем. Я вам скажу, что, это тоже команда уровня премьер-лиги сегодняшней. Это видно, поэтому мы немножко потренировались. Я думаю, что с дадим бой.